Я не знаю, что это такое, но я не знаю. С, э, Харьковской областной организацию Конфедерации свободных профсоюзов, а также представляю э, первичную профсоюзную организацию ВПО «Защита справедливости» КП, КП «Горный стран». Это сложное название. Зовут не меня Анатолий Реснян. Тебя, подняли, разводили. Значит, а. ситуация следующая. Тут Друзья происходит вопиющее нарушение действующего, законодательства, которое уже неоднократно имело место на КП «Горный транс». КП транс» вообще проявил себя как организация, которая постоянно более-менее периодически нарушает права работников хочет заработные платы, допускают э, э, такие э, формы произвольных увольнений. Ну, вы сегодня видели, как у людей заставляют писать заявление по собственному желанию. А что произошло? КП Транс» — это была единая мощная организация, которая до настоящего времени, до 2011 года, обеспечивала потребности граждан э, городских перевозок. Теперь наши городские власти, хотя власти считают принцип народа, решили его э, разбить на несколько маленьких частей, которые должны были возглавить частные другие предприятия не являются правоприемниками города Транса. Само КП транс, сейчас, не имея доходной части, осталось долгами, которая не сегодня, а завтра будет просто-напросто обанкрочено. Э, я, насколько понимаю, сейчас э, многие э, территории депо, территории, э, здания этих депо являются долгом имуществом по долгам предприятия «Гуртатранс». И наверняка в случае обанкротства эти, этих мощностей, отойдет этой имущества, отой отойдет все залогодержатель. Разумеется городская громада что-то потеряет, а эти же депо потом будут сдаваться в аренду уже новым перевозчикам, и составляющая проезда появится, ну, новая составляющая появится, арендная плата. То есть стоимость билета возрастет, э, зарплата не увеличится, это э, а доход в частных лиц увеличится. Но самое главное, что здесь происходит. А вот эти вот люди, которые за <соединенные> спиной это диспетчера, работники службы безопасности движения, которые сейчас увольняют, сокращают, но они не нужны. Они не нужны, потому что... Скажите, когда их уволят? уволили? ППС, защита справедливости. <соединенные> по поводу сегодняшних моментов которые имеют место за должность заработной платой, которые имеют период более одного месяца там у кого два, у кого три, там у кого четыре так понимаю, у кого пять у всех пять вот скажите, помните было такое? да, да, видите, сюда? Сюда? да, да, то есть самое отсюда а ты что вам тогда по телевизору заявлял, лично я смотрел его заявление по телевизору, организации и э, также являюсь полномочием председателем правкома по ВПС защиты справедливости КП Орлина Транс, того самого альтернативного профсоюза, я забыл, я к вам, извините, задержался, Транс, того самого профсоюза, который защищает ваши интересы, а не того, который административно который все наблюдают, который э, активно бросает вас на э, журнала работодателя. Власть, значит, Вы, если помните, ПЛО ВП защита справедливости всегда старался оставить интересы КПР, работников КП Горько Транса постоянно обращал внимание на невыплату заработных плат, на незаконность увольнений по земельным вопросам и вообще на нарушение трудовых прав. Мы обращали внимание на недопустимость уничтожения предприятия города Транс, на недопустимость раскола предприятия, чтобы потом группой частных перевозчиков это предприятие было прибрано к рукам предполагали, что в том случае, когда у КП города не будет ни подвижного состава, ни доходной части, оно рано или поздно будет вынуждено просто-напросто прекратить свое существование. Это не только проблема работника города Транса, которые могут остаться без рабочих мест. Это проблема горожан тоже, потому что это то самое заслуженное предприятие, которое многие-многие десятилетия обеспечивало людей доступным транспортом. Мы с вами встречались накануне, договорились, что сегодня встретимся по ряду вопросов, которые наболели. И один из таких вопросов, это вопросы того, что вас собираются увольнять. Уже уволили. Самое прискорбное в этом вопросе, что вас собираются увольнять вашими же руками. От вас, насколько мне известно, требуется в этой линии. Мы постараемся вас защитить. Я помню эти передачи, которые исходят от Харьковского городского совета. Подачи. Те самые передачи, которые предыдущие все акты протеста, митинги в поддержку работников Гольта Транса, которые э, обливались всякими нечистотами наше телодвижение в сторону защиты работников города Транса. Я помню выступление Дульфана, который утверждал, что деньги на предприятии есть, это было в августе месяце, в начале, в конце июля, в начале августа, и который говорил, что их выплатят только тогда, когда люди переведутся на новые предприятия и так далее, все рабочие места будут сохранены, что-то в этом роде. Я помню, когда мы устраивали акцию протеста вместе с работниками КПП Транс по а поводу неухода вот заработной платы, и именно благодаря этой акции. Заработные факты выплачены были более полным, менее полном объеме, но это было. И я считаю, что это заслуга по защиты справедливости. И мы дальше будем стоять на непримиримых позициях борьбы за права работников города Транс. Все наши подписаны, договор озорнут по причине, если работник, который написал заявление, и прекратил приступать к работе и в течение двух недель продолжает работать и так далее. Вас не закрыли. А, если вам не предоставили объем работы, это означает, что работодатель не обеспечил вас объемом работы. Это называется простой обвинение работодателя. Именно так. более радикальных методов. Метод. Во-первых, сегодня мы на данный момент затребуем от ККП Горэлектротранс все полностью суммы окончательного расчета по каждому уволенному работнику и будем подавать исковые заявления которые путем расчленения образовались у нас в городе Харькове. Вместо одного предприятия уже существует шесть. И они не знают, что сделать с работниками, как выплачивать им заработную плату. прокурорского реагирования и по отношению <связывая> к тем прокурорам, которые делали проверки, которые не приняли никаких мер по поводу выплаты заработной платы, о том, что незаконные увольнения будут. И мы, мы это, это предугадывали еще в июле месяце. В июле месяце этого года. Мы предугадывали о том, что будет, о том, что будут сокращаться рабочие места. О том, что часть людей, которые будут уволены, они станут в центр занятости. Это дополнительная нагрузка на, на бюджет этого фонда. Не, листии, Председатель КПВП защиты справедливости КП Гордотранс АО. Коллектива КП транс членом КПВП защиты справедливости КП Транс. коллектив, кто по, по, за, член организации? Заявление. Уважаемый Андрей Олегович, мы являемся работниками КП Гордотранс. В последнее время участили в нарушения наших трудовых прав и условий коллективного договора со стороны работодателя. Имеет место задолженность заработной платы более нескольких месяцев. Нас пытаются незаконно уволить. Просим вас в порядке законов Украины о союзах и правозащитных деятельности защитить наши интересы перед работодателем, включая органы государственной власти. Лиц виновных в нарушении наших прав привлечь к досмотру ответственности. Вот уже 24 человека подписалось, сейчас будет еще подписи собираться. Никто кто не подписался, я предлагаю всех подписаться и еще обращаем ваше внимание. Для чего нужны профсоюзы, чтобы вы понимали? Профсоюзы защищают ваши интересы перед работодателем. Тот профсоюз, который стал на сторону работодателя против своих же работников, это предатель. Из таких профсоюзов нужно уходить позиции. Это члены профсоюза защита справедливости устраивали голодовки на площади. Это благодаря этим членам профсоюза были выплачены заработные платы. И если бы, ну что уж там греха-то, если бы все вместе гуртом взялись, то мы бы и не такого пачку убили. Те, кто уволены, если посмотреть период, если там сроки не соответствуют превышению предусмотренных законом двух недель, мы будем сейчас праздновать движение. Заставляли писать писать давление об заставляли, именно заставляли. Поднимите руки, вы я средств информации. Вот, чтобы потом он не говорил, что там, по четверски, что это ложь. Благодарю вас говорю за честность, за справедливость, за смелость. А теперь смотрите, значит, мы сейчас выбираем давление. Значит, смотрите, вопрос для камеры, для всех медиаинформаторов. Внимание! Вопрос для всех медиатрез. Будьте добры, садитесь. Вот вам ответ на вопрос. И пускай написано все что угодно, по собственному по согласованию сторон, все что угодно. Вот ответ для прокуратуры. Они посадили сюда человека и сказали, кто не хочет писать заявление, каждый день проходите, Я расписывайте, Я расписывайте. Я здесь. Если, если, если По э, той задолженности, которая имеется, Они да, размеры той задолженности, которая имеется в следующий момент на момент подачи заявления. А Эти документы необходимы будут для дальнейшего обращения, мы обратимся в интересах вас и в суд, и в прокуратуры для дальнейших, пусть они будут. Если у вас сейчас не будет канцелярия принимать эти заявления, мы это зафиксируем и дадим этому должную оценку. Если, я говорю, вдруг, потому что бывает всякое. И второе заявление. Я вам предлагаю, вам, конечно, решать. Это добровольно, каждый человек решает сам. Быть ему профсоюзе какому, быть не быть. Вы должны, я считаю, из, из здравого смысла, выйти из того профсоюза, который завтра будет давать добро на ваше увольнение. Это лучше сделать сейчас. Потому что не сегодня, завтра, это Захарченко будет давать добро на ваше увольнение. Я уверен, потому что все увольнения, что имели место, до сих пор они свободно давали увольнение. Они не вникали в суть вопроса, их не интересовали интересы работников. Потому я считаю, что подобный подобные просто продал интересы работодателей. А Ой, интересы из ваших взносов ей оплачивается заработная плата. Плачу Она сидит в, в теплом месте, в теплейшем месте. Она вообще с людьми не разговаривает и не выходит никуда. На год, ну, два года за долг да. над пенсионным фондом. Там, там порядка сколько уже, наверное, 50 миллионов, да, наверное, натикало. Да, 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 да. Никто Пенсиональный... за это не поднимает вопрос. Да, да. Захарченко подал. Да. Помните, были не выплаты заработных плат. Это если это обязанность, если даже один день просрочки зарплаты уже Поднимать и да, да. всегда в Но, короче, вижу, Меня зовут Четверков Сергей, я представляю инициативно-правозащитную группу Прорвемся. Мы вот в августе тоже поддерживали работников КП города Транспорт. Сейчас у вот пятерых уволенных идем по судам, те, которые были уволены после акции протеста. Мы подразумеваем, что данные действия, как и начальство.